развиваться. А в каком направлении нам надо развиваться? Именно в том направлении, над которыми вы работаете. Это проблемы, прежде всего, инновационного характера. Мы должны с вами в нашу экономику привносить инновационные элементы, новые элементы, которые до этого не применялись нигде. Они должны быть нашими. Я это все вам рассказываю для того, чтобы вы были готовы когда-то заменить нас, сегодняшний, сегодняшних управленцев. Быть достойны, прийти подготовленными. Поздравляю вас еще раз с Днем Молоди. И хочу сказать, что вы самые лучшие, так? самые смелые, самые ответственные, самые умные, чтобы все вам в жизни везло, так, чтобы все у вас было хорошо, успехов вам, всего самого доброго.